Шановні телеглядачі, як я і обіцяла в нас гість, яка напряму пов'язана з танцями. Це Марія Літвінова, хореограф. Доброго ранку, Машенька. Доброго. Розкажи, будь ласка, з якими новинами ти до нас сьогодні прийшла, і що в нас нового відбувається в танцювальному світі Харкова. А я вот со старта хочу сразу всех пригласить, конечно же, на фестиваль, который пройдет 30 и 31 января, который посвящен памяти Алексея Литвинова, великого хореографа, президента Танцевальной Федерации, заслуженного артиста Украины. В общем, у него много регалий, и я думаю, что каждый человек, кто занимался танцами или смотрел телевизионные проекты, знает такого героя в нашем городе. И я хочу сделать большой фестиваль, пригласить всех танцоров из Украины, может быть, даже ближнего зарубежья, mm -hmm. которые смогут поучаствовать и типа, потанцевать вместе с нами. Mm -hmm. Скажи, будь ласка, что входит в рамки этого фестиваля, что будет в нем такого цикавого и та Ну, этот фестиваль непростой. Он будет длиться два дня. Первый день – это современные танцы, второй день – бальные танцы. И в конце мы, конечно, завершим это большим концертом, концертом, который будет вечером, mm -hmm. Пам'ятний такой, де будуть танцювати э, бывшие ученики Олексія, де будуть просто наші гості. І це вот така дружна команда танцюючих людей, які десятки лет знали моего папу. Угу. Ну, я бачу, ти себе тримаєшся. Ти... Я дуже рада, що ти прекрасно так виглядаєш, що створюються такі прекрасні фестивалі, тому що ця людина дійсно дуже багато зробила для танцювального світу нашого Харкова. Розкажи, будь ласка, ще що саме буде в рамках цього фестивалю. Можливо, якісь гості будуть приїжджати, які захочет побачить все-все-все. <связывая> Что такого интересного? А, в первый день а, я приглашаю шесть а, невероятно крутых судей, это президент Федерации спортивного танца Украины в современной хореографии Роман Иванов. Это финалисты программы «Танцуют все». Это прима-балерины Пермского театра, Харьковского оперного театра. Это Ирина Сурнева, прекрасная mm -hmm. танцовщица. Это мои друзья, это мои коллеги, которые разбиваются, разбираются в танцах на 100% хорошо и смогут оценить наших участников по достоинству. И, конечно, во второй день а, приедут судьи, с всех городов Украины, которые занимаются вальными танцами. Это тоже президент федерации, это руководители самых больших студий э, в городах Украины, и они будут оценивать э, уже пары по вальным танцам. Угу. А, скажи, пожалуйста, из каких мест Украины приедут к нам э, танцевники и в каких видах танцев они будут переважно показывать? Ну, в первую очередь, это Харьков и Харьковская область, угу. а, город Сумы. А, приедут наши друзья из Днепропетровска, Киев, Винница, Кировоград, Рок. то есть вот все что относится к восточной и центральной украине э, они нас поддерживают а стили всевозможные разные это и хип-хоп и модерн и контемп и джаз модерн и джаз фанк это все направления которые в принципе существуют в природе мы хотели сделать так чтобы каждый танцор который занимается любым видом хореографии мог почувствовать себя в нашей семье очень комфортно и уютно и мог показать насколько он талантлив в своем в своей отрасли в своем виде хореографии поэтому мы ждем с удовольствием всех конечно же при цей к нам. Вот, мы очень рады всех видеть. Mm -hmm. А скажи, пожалуйста, а чи можливо ти на майбутнє хочеш зробити якісь майстер-класи в цьому при цьому фестивалі? Чи можливо люди, які взагалі не вміють танцювати, зможуть себе попробувати в вашому фестивалі? Ти знаєш, це дуже хороша ідея. <laughs> я думаю, що ви організуєте обов'язково якийсь флешмоб. Ти знаєш, я это люблю. <laughs> я не раз в этой студии танцевала и учила наших телезрителей танцевать. А я думаю, що на фестивалі Как такую вот идея завершения mm -hmm. нашего галоконцерта, можно будет попробовать. Это mm -hmm. очень круто будет. Но на самом деле, э, мастер-классы, конечно, присутствуют а в этот раз, поскольку у нас мас масштабный проект и очень много учеников э, и э, студентов приедут участвовать. И просто по времени невозможно туда еще и дополнить это мастер классами mm -hmm. Все успеть невозможно в этой жизни. Но на будущий год я хочу э, э, все-таки разукрасить мастер-класс. Может быть, даже он будет э, фестиваль. Це може бути діти неділю, і uh з -huh. майстер-класами, і з іншими видами мистецтва. Я думаю, що ми це зробимо масштабніше. Uh -huh. А можеш ще детальніше розказати, що буде в останній день, що буде на вашому фееричному концерті? Можливо, ти захочеш запросити наших шановних телеглядачів. Розказуй. Конечно, вечером в 19.00 во дворце спорта на Маршала Жукова пройдет отчетный концерт Гала концерт. Это вечер памяти Алексея, где будут участвовать лучшие танцоры, которые соревновались на этом фестивале, где будут участвовать приглашенные гости, театры балета. Это прекрасные вокалисты, певцы. То есть это будут участвовать в принципе мои друзья, которые меня поддержали в этом фестивале, поскольку я его провожу первый раз. Uh, вот И uh, любой человек, который заинтересован в танцах, может быть, даже ни разу в жизни не танцевал, но любит смотреть это дело, может прийти и посмотреть, разделить эту радость вместе с нами. Mm -hmm. Машенька, расскажи, пожалуйста, еще про планы на майбутний развитку этого. Может, ты хочешь что-то дополнить, может, ты что-то не сказала, что ты хочешь добавить в рамки этого фестиваля. Ну, я надеюсь, что мы будем развиваться, и у нас появятся такие э, конкурсные, в конкурсной программе, появятся такие вещи, как вокал. Mm -hmm. Актерское мастерство, а, может быть, какие-то фольклорные моменты, где смогут люди показать свои национальные особенности не только украинского народного танца и народной песни, может быть, и другие народы наши будут участвовать. Да? А, то есть я хочу максимально это сделать таким массово-культурным а, мероприятием, чтобы оно было как наша семья танцевальная. Mm -hmm. Вот такая вот была семья культуры и искусства, которая объединяет нас вместе. И наша главная идея это все-таки развивать наш город, показывать, какие у нас есть талантливые ученики, какие есть талантливые педагоги, какие есть талантливые у нас артисты. Потому что детки занимаются танцами с 4 лет, поют mm -hmm. тоже с 4. -х. И очень интересно посмотреть, что есть такие вот золотые люди, которые в 4 делают больше, чем люди и в 20 лет. И мне mm -hmm. хочется раскрывать эти таланти показувати всій Україні, Харкову. Ну, звісно, ми хочемо, щоб ми гордились нашими дітьми, які у нас. Угу. Машенька, ти настільки багато працюєш з такими діточками? Розкажи, будь ласка, про них. Що змінилося от зараз 2016 рік, вже правда 20 число, але все ж таки, можливо, в тебе якісь сталися такі події важливі за тих 20 днів? І що змінилося саме в твоїх заняттях з твоїми діточками? Розкажи, будь ласка, про це. У мене є матша група, в которой приходять дітки від трьох. лет, mm -hmm. это самые маленькие вообще кнопочки, которые у меня танцуют. И с каждым днем приводят детей все младше и младше. Ты представляешь, в mm -hmm. прошлые выходные а, я прихожу на работу, ко мне приводят ребенка, которому два годика, два месяца. И говорят, Мария Алексеевна, пожалуйста, мы так хотим танцевать, мы дома так танцуем, мы видели, как вы танцуете в интернете, смотрели ваши видео, пожалуйста, начните нас танцевать. А ребенок даже разговаривать еще не умеет, понимаешь? И мне, я смотрю на этого милого, милое создание, и действительно, ребенок двигается в музыку. И приходится таким родителям рассказывать, что э, я не учу детей разговаривать, я учу детей танцевать. И даже в 2,2 ну, месяца э, реб... дети действительно уже чего-то добиваются. Они слышат музыку, ножкой выстукивают, танцуют. И даже таких мы берем на танцы. И они у нас уже показывают первые результаты. И даже на открытых э, уроках э, буквально за недельку уже мамам показывают, чего они давились. А скажи, пожалуйста, в каких напрямках ты учишь детей? Потому что я где-то читала, что ты учишь их контемпу. Как можно маленьких таких детей учить контемпу? Нет, конечно, маленькие детки занимаются партерной гимнастикой, угу. хореографией. Это основы, э, которые учат любого танцора. Ну а к модернам занимаются у нас 6-7 угу. лет детки, немножко постарше, которые уже прошли определенную базу, школу и могут уже развиваться дальше. Угу. А в нашей студии очень много разных направлений. Не только я преподаю у нас э, Большой такой Большая семья наших преподавателей, которые весьма квалифицированы, работали, учились в разных странах Европы, Украины, mm -hmm. городах. И они приезжают, на, иногда на мастер-классы ездят в разные страны, приезжают и делятся своим опытом с нашими учениками. У нас есть брейк-данс, хип-хоп, джаз-фанк, хаус, модерн, бальные танцы. В принципе любой стиль, который ты назовешь, я тебе скажу, что он у нас есть. Mm -hmm. И скажи, пожалуйста, чем дети сейчас в наш час, такие сучасные, наибольше хотят заниматься? Ну, Подростки такая молодежь, лет 14, такая молодежь у нас. Они, конечно, любят современные уличные танцы: это хип-хоп, mm -hmm. джиз-фанк, вот такие направления хип-хоп хиллс это танцы mm -hmm. на каблуках это очень сейчас модно. А детки, которые помладше, любят больше классику. и Их родители хотят отдать на балет для того, чтобы у них была правильная осанка, выворотность, mm -hmm. шпагаты. И очень многие хотят отдавать детей на гимнастику. Ну, конечно, эффекты сальта и всяких прыжков они хотят видеть своих детях и вот такие три направления с которых начинаются mm -hmm. все а мальчишки их попробуют еще на балет ну, конечно да. же нет мальчишки занимаются брейкдансом стоят на голове делают какие-то стойки на руках это так круто. У нас в каждой группе по 20 человек, и я захожу, а мальчишки, наш прекрасный тренер Макс рассказывает, как им нужно себя вести. Они открывают всем девушкам двери, они помогают им донести портфели до двери. То есть они, кроме того, что они танцуют, они еще занимаются такой работой над собой. Их наш тренер учит действительно вести себя как мужчину. Даже с маленького возраста. Это чудесно. Я думаю, что это прекрасная практика. Что ж, Машенька, скажи еще раз всем нашим глядачам, куда им потребно прийти, от когда и до когда буде проводитись ваш фестиваль. І все, що ти хочеш їм сказати, шановні телеглядачі, Маша Літвінова. 30-31 января мы вас приглашаем на фестиваль по современной вальной хореографии в памяти Алексея Литвинова. И, конечно, все, кто хочет прийти посмотреть, не только потанцевать вместе с нами, может прийти на гала-концерт, который состоится в 19.00 31 января на Маршала Жукова, Дворце спорта Украина. Мы вас ждем и очень хотим, чтобы вы танцевали вместе с нами душой и, конечно, телом. Це чудесно. Ну що, шановні телеглядачі? Ви залишиться з нами? Ми сьогодні розмовляємо про танці. Не переключайтеся, буде цікаво.